Привет, с тобой ведьма без правил. Сегодня мы будем смотреть по двум вариантам такой расклад. Он будет называться «Кто за тобой следит и с какой целью?» На два варианта. У нас будет две колоды. Первая колода «Безумной луны», вторая колода «Колода призраков». Это две черные колоды. Выбирайте. У нас будет два варианта, две темные колоды. Какая вам приглянулась, какая вам по душе. Мы выбираете, мы просматриваем, точнее я смотрю, кто за вами следит и с какой информацией, вообще какую информацию хотят узнать, вообще цель, да, слежки за вами, либо все же за вами никто не следит, это просто ваши доводы, да, давайте посмотрим. Мы будем начинать с колоды «Безумная луна». Кто же за вами следит и почему? Так, единицы, кто у нас выбрал? Кто за вами следит, почему, с какой целью? Но однозначно следит, потому что выпала карта того, что даже просматривают ваши фотографии, смотрят ваши фотки, просматривают, что вы делаете, как вы делаете, или, может быть, постоянно, когда вы что-то выкладываете, какой-то человек сразу просматривает фотографии. Вот только вы выложили, вот уже просмотрели. Но это идет первое, что мне выпало: мужчина, который все-таки испытывает к вам эмоции и чувства. Король кубков, который следит. Вот король пентаклей у нас вышел. Двое мужчин, которые следят за вами. Но здесь выпала сеть интернета. Зачем следят? Вы знаете, тут они как для себя ищут какую-то информацию. Но здесь они выпали с интересом к вам. Они выпали с, знаете, такой, ну, можно сказать, идеей пообщаться с вами. Это могут быть люди, которых вы не знаете, но они просматривают вас в интернете. Это могут быть люди, которые вот давно смотрят за вашей страницей в интернете, да, но не решаются вам написать. То есть здесь может быть и такое, конечно, потому что, простите, я заодно записываю вам видео, да, и кофе пью, потому что, чтобы не уснуть, да, чтобы еще посидеть с вами. Смотрите, здесь эти люди могут быть вам не знакомы, то есть эти люди могут быть просто те люди, которые наткнулись на вашу страницу, и просто они прослеживают как бы ваши фотки. Мы, конечно, сейчас посмотрим дальше. То есть пока двое мужчин выпало, но они могут быть вам не знакомы, просто которые через каких-то, может, знакомых, либо увидели вашу страницу и вот просматривают. Ну да, им как-то радостно, вот что ли, то ли они смотрят, или вы какие-то выкладываете фотографии, где вы гуляете, отдыхаете, они сразу это просматривают. Но однозначно, вот он, аркан дьявол, это навязчивые просмотры, навязчивые мысли о вас, может быть даже сексуальное влечение у этих мужчин. Но тут пока мужчины. Но мужчины могут быть манипуляторы, хитрецы, они могут быть какие-то, знаете, такие, ну не то что опасные, но с ними можно как-то поосторожно, потому что не могу сказать, что прослеживается какой-то пока что, да, целью либо завистью, но по дьяволу это может быть, конечно, сексуальное влечение к вам. По десяточке вот кубков, вы знаете, что здесь может быть? Это могут быть либо мужчины женатые, либо семейные, или если у кого есть муж, кто был замужем, это может быть один из мужчин ваш муж. Но мне идет почему-то нет, как новые мужчины, но они могут быть женаты. Но нету возможности пока у них связаться. Вы знаете, мечи, трудность как-то вот не могут, да, вот я как и подразумевала, расстояние у них, что ли.
или они выжидают, что они приедут. Ну, то есть, либо вы знаете, как вот все-таки, да, я права, двое мужчин, которые находятся на расстоянии, вы можете с ними быть незнакомы, но они за вами следят, они вас прослеживают, то есть вот так вот можно, да, как бы, ну, яркая, вы для них яркая, может быть, яркие фотографии, какие-то, вы знаете, такие фотки с отдыха, либо фотки с детьми по солнцу, у кого есть дети. То есть, да, они просто питают к вам сексуальный интерес и просматривают, да, кубки, чувства, эмоции, ну, восхищаются вами, вот как бы мужчины, да, выпали. И как выбор у них, видите, карта двойственная, написать, не написать, то есть, да, стоит ли писать, не стоит ли, то есть, как бы такое вот. Ну, такой у нас был первый вариант. Следят мужчины, которых вы не знаете. Вы знаете, ну, может быть, это какие-то интернетные поклонники, да. Хотела сказать покойники. Работаю на кладбище, все они мне эти покойники, покойники. Я в плане том, что делаю ритуалы на кладбище. Тоже постоянно как бы поклонники путаю. Так, по второму варианту. Второй вариант, кто за вами следит. По второму варианту, кто следит за вами. По второму варианту. Так, карты падают, даже не следит, кто-то спешит. По второму варианту, кто следит и зачем. Тут даже не следят, а много думают, хочу сказать. Очень много думают за вас. Человек может быть религиозный, либо человек, который духовно к вам привязан, человек, который, вот знаете, как-то хочет духовно поговорить с вами. Очень сильно следят, потому что такие карты. Карты, конечно, выпали безумно такие, знаете, прям активные, сильные по магу, сильно следят, просматривают информацию. Вот выпал человек, либо он какой-то, вы знаете, может быть даже духовный практик, либо человек, который изучает мистику, эзотерику, либо просто ему интересны, да, вот какие-то вот такие темы, которые, да, могут быть интересны не всем, тонкие темы. Но тут мужчина с каким-то высоким интеллектом по магу очень сильно следит. Он может быть, ну, вот королева жезлов может означать то, что у него есть жена. Или все же жена какого-то мужчины тоже просматривает за вами. И причем быстро они просматривают. Знаете, быстро, может быть, с фейков просматривает. Но я могу подразумевать, что мужчина как просматривает, и может быть его жена увидела, как-то просекла, что заходит, да, он на вашу страницу. Идем дальше. Ну да, мужчина как ожидает, чтобы вы что-то выложили. Знакомы ли вы с этим мужчиной? Ну идет, да, что знакомый, но почему-то как отношения прервалось, что ли, из-за поездки. Он уехал по поводу денег, что ли, куда-то. И как бы вы потом ушли в себя, выбрал, что ли, деньги, а не вас. Что-то такое идет. Ну да, он денежный падает. И вот еще один падает. Смотрите. Да, понятно. Вот следят за вами бывшие мужчины ваши, вы с ними знакомы. И с одним, вот как вы общались, но мужчина больше выбрал, что ли, план работы, план заработка, отвлекся на работу. Что ли, знаете, какой-то был уход не к другой женщине, а к работе. И он сейчас может сожалеть, печалиться. Он может даже сейчас уделяет больше времени работе, но как-то вспомнил вас. Тут и еще один мужчина выпал, тоже как из прошлого. Они вот, я не могу сказать, что прям как сильно активно просматривает, но интересуется. И вот с этими мужчинами вы как знакомы.
А с одним мужчиной был вот как разлад. Он ушел, этот мужчина, по причине того, что мог выбрать работу, а не вас. Королева кубков еще следит, король мечей. Да, здесь по второму варианту людей много. Королева кубков — это может быть девушка, с которой вы общаетесь, или ваша подруга светлая, не на расстоянии она находится. Вот ей тоже интересно, как вы живете. Имена идут: Алина, Алена, Евгения, Виктория, Оксана, Елена. Просто не из зависти, а из-за интереса. Ей интересно, как вы живете. Король мечей тоже может следить, какой-то, да, знакомый в ваших кругах. Ну да, наблюдение есть, и даже вот по карте может быть вам как встречу кто-то назначит, либо при встрече вам могут сказать, вот какие у вас красивые статусы, фотки. Да, при встрече. И как вот встреча будет с мужчиной, и он скажет, вот какие у вас там, слежу за тобой, давно просматриваю страницу твою, вижу, как бы, что ты выкладываешь фотки, как бы впечатлен, мне нравится. Скорее всего, будет встреча с мужчиной каким-то, который скажет вам это, что да, вот я прослеживаю страницу. Вот такой был второй вариант, друзья. Это общие расклады. Они могут, конечно же, совпадать не у всех. За более личной консультацией пишите, пожалуйста, отдельно. Также по поводу ритуалов обращайтесь лично.